Надо сравнивать мою лодку с Баварией, но у меня там намного даже, я считаю, некоторые вещи лучше, чем у них. Родился я возле Умани, и у нас во дворе, помню свое детство, когда ней рос, ему там больше 60 лет, вот, я ее спилил, привез ее сюда, распустил на доску и получил тогда весь материал вот это. Так что мне практически обошлось только транспортные расходы. Я брал за образцы там какие-то варианты фирменных яхт, но делал так, как я считаю, что это будет краще. Фанера на палубу, фанера там на внутренние эти все переборки. Это очень много сэкономило времени. Поэтому я и так быстро ее построил. Так лодки быстро не делают одиночки. А я одиночка, один построил за 6 лет. Я купил старый бэушный двигатель и полностью переделал. Но это не из-за того, что я конструктор, а из-за того, что я бедный. я бедный человек. Почему я начал заниматься яхтингом? Потому что хотел быть на воде. Денег не было у них. Поэтому я купил за 10 рублей деревянную лодку. И поставил на нее парус из простыни. И моя молодая семья, ребенок. И мы на этой лодке ходили. Потом значит, я пошел еще дальше. На этой лодке я захотел оборудовать каюту, чтобы можно было переночевать, чтобы не таскаться с палатками и так далее. И мотор я приобрел лодочный, сруб бэушный. Я уже был очень крут, на лодочный самый крутой был. Абсолютно учителя не было, но я хочу сказать, что в те годы и сейчас продолжает выходить журнал «Катера и яхты». И это был единственный, наверное, источник свежей информации, скажем так. В Крымяче тоже ребята занимались яхтингом, тоже построили самодельную яхту. И Они в 1977 году участвовали, был Киевский яхт-клуб крейсерский. Я первый раз туда попал в 1978 году. Это было нечто, ребята, это было э, яхт очень много. Мы участвовали там в бригаде, 300 миль гонялись по Каневскому водохранилищу. Оттуда уже мы вернулись с таким воодушевлением, и уже в 1978 году осенью у нас собралось опять человек, и мы провели первое организационное скажем, собрание с целью создать техклуб. В 82-м, для какого появилась книга у нас, э, перевод с немецкого, называется Рейнко писатель такой, «Постройка яхт». Я, кстати, тоже воспользовался этой книгой, вот когда уже строил вот эту лодку. У него были два проекта страной яхты, 10-метровая и 14-метровая. Я сделал 12-метровую. В среднем дата 10. 12 км в час, я там такой конструкции, если она не гоночная. Это оптимальная скорость. Вот это все взаиморасположение можно высчитать теоретически. С помощью программы там, компьютера это очень просто. Но можно сделать и практическим путем, путем моделирования. Я человек старой закваски, для меня это компьютер, 3D, это все, конечно. Я больше работаю с карандашом, с ватманом и э, руками. Я немножко этот проект модернизировал, потому что тот проект был 60-х годов, скажем там. Там были совсем другие лодки. Комфорта в 14-метровой яхте не было, вот как сейчас. Такого невозможно было на ней сделать, потому что она была очень узкой. Не говоря уже за отдельные каюты, где можно было спокойно уединиться и лезть спать, тоже не было. Там просто койки были и все. Все это одна была большая такая длинная лодка, и все это было сосредоточено. Но в свое время очень был богатый яхт клуб этих детских олимпийских классов. У нас их десятками было. Потом финансирование закончилось. Я клуб реорганизовали в детскую юношескую спортивную школу. Соответственно, поменялся статус. Добавилось нам дисциплин всяких. И пару стал не главным. Есть здесь парусная секция, и плюс есть вот у нас сказать, группа людей, стариков, пенсионеров, которые вот продолжают заниматься яхтингом. Кстати, в этом году был чемпионат Украины среди крейсерских яхт в Светловодске. Вот на «Саверине» яхта участвовала. Тоже самопальная лодка. Они в своей подгруппе заняли второе место. Самое дальнее плавание – это было Севастополь, Балаклава, Южный берег, Одесса и Киев. Конечно, можно было пойти без проблем, но для этого же надо быть готовым. Вот, морально физически. Ну, мрия – это мрия. Мрия должна быть иметь реальную основу, скажем. Хотя, в принципе, можно было и на тех лодках, которые у меня были, пойти. У ну, нас я не был внутренне готов. Хотя на Западе это не считается подвигом. Там люди живут по 10-15 лет на яхте с семьями, с детьми и так далее. Всю жизнь путешествуют. Вы знаете рекорд по света? 57 дней в одиночку на яхте без остановки вокруг шарика.